กรเพื่อหาท่านคุณของมหาวิทยาลัยสัพพายุชาถ้าการสอนหัดคุณเป็นประชาสุลาวและทานไม่อยู่กับท่านตีสามัญดงด้วยบรรยากาศอันสดชื่นชื่นมวลพาดิชาได้มีความพยายามย่างล้วงในการคิดสอนหันเทียนและได้ประกอบเชิงหักไถ่การผลิตผลและการสุขอย่างเหมาะสมของเวียดนามนี่สมัยโฮจิมินห์ที่ยังไงนี่ทรงมหาพญางามบุกนาบืนตัวเฮ็ดนาที่ให้หลอนซึ่งเรื่องโฮที่เขาลมหักคิดใจได้มอบไม้ไว้ให้ที่เต็มไปด้วยมิตรมิตรใจยุทธประเทศเวียดนามเสด็จประธานใจสุภาณวงศ์ท่านนายกรัฐมนตรีสามัญดงและบรรดาทานในขณะผู้แทนประชาชนลาวได้ปลูกต้นไม้มิตรภาพไว้บนเส้นดอกไม้ทุ่งเงียบที่ฮานอยแสดงความขอบใจอันบริสุทธิ์ตื่นอีกทีหนึ่งต่อการต้อนรับอันอบอุ่นของบรรดาพามสุนันเวียดนามของประชาชนเวียดนามและของสมุทรสากลสะดุดว่าว่าบวารีบอนไดพวกเพื่อนเวียดนามก็ได้แสดงความเต็มใจและสนับสนุนยังได้เกี่ยวการต่อสู้กู้ชาติต้านอเมริกาของประชาชนลาวแสดงให้เห็นความตั้งใจให้เฮ็ดหน้าที่สากลอันสูงส่งทีนี้ต่อบรรดาประชาชนไอหนองและอินเดียนั่นให้หลอนเสมอท่านนั่นเองเราทำหน้าที่สามัญดงเงียบจนเห็นว่าสิ่งที่สวยงามที่สุดของการเยี่ยมยานในเทนิเมื่อการแสดงออกซึ่งน่าไปหักไข่ไม่ซีจิตติดท่านกันอยู่ในการสูบอันเป็นธรรมอันเนื้อเหนียวนานลำบากแต่บุตรขาดมีไฟของประชาชนสองประเทศส่วนเฮาเทนิก็มีโอกาสหนึ่งให้พวกข้าพเจ้าแสดงน้ำเสียใจจริงอันบริสุทธิ์ผู้ทองความเคารพนับถือและท่านผู้บุญคุณอันเล็กเซงของประชาชนเวียดนามทีนี้ประพูต้นไอ้หน่องท่านเป็นเพียนห่วงหลบชีวิตของตนบรรดาผู้นั่งผักรัฐบาลเวียดนามและคณะผู้แทนประชาชนลาวซึ่งการแสดงของคณะศิลปกรชิ้นกลางในรหัสศาสตร์
11นี้ที่คือเส้นแถลงการห่วมเวียดนามและลาวที่สำนักประธานประเทศแถลงการเสียเห็นแจ้งว่าทิสเดนุเซนที่เป็นไปด้วยโทษกระหน่ำทั่วฟ้าทลายข่อมกระหน่ำก็มีคนเห็นความตัดสินใจที่แข็งเหมือนประกาศของประชาชนเวียดนามและประชาชนลาวสามัคคีกับประชาชนกัมพูชาข่อมกันขับไล่จักรพรรดิอเมริกาออกจากแดนอินโดนีเซียทั้งหมดของคณะผู้แทนประชาชนลาวโดยเสด็จเจ้าสุขานวงศ์เป็นผู้นำมาโดยทับผลสำเร็จอย่างงดงามในวาระที่เป็นไปด้วยความอะไรหักนี้ประชาชนพวกเราก็มีคิดถึงขั้นก่อนที่เป็นไปด้วยความหักและความแพงของยังโฟปุ่นยังไงจะได้ว่าไว้ว่าเมื่อทุกกันเป็นนี่ผู้ท้าขันให้ยามกระเดินไปเป็นนี่มาที่ขางเสียตาก็แล่ขานสายใจเหยียดล่ามันเป็นนี่ยังเล็กแพร่หน้าของคงหาเล็กบัวแพร่เป็นแม่เสียบไปตาม
ยุทธีบางเรียงก็คืออยู่ท้องถิ่นต่างๆประชาชนเป็นจำนวนหมื่นไปร่วมสนุมแห่ขบวนท่วงให้เกิดการพบปะและวางสามเสด็จเพื่อจัดตั้งรัฐบาลผสมขึ้นโดยไวโดยมีเสด็จเจ้าสุวรรณภูมิเป็นนายกรัฐมนตรีประชาชนเฮาได้โค้งค่อยและตัดสินใจต่อสู้เพื่อแก้ไขปัญหาภายในปกปักและปักปรุงสันติภาพในลาวและอาซีอาคเนย์บนเส้นทางไปรวมการพบปะระหว่างสามเสร็จอยู่ที่หินเหินในวันที่5เดือน10เสด็จนายกรัฐมนตรีเจ้าสุวรรณภูมิและเสด็จเจ้าสุภาณวงศ์ได้ไปถึงวังเฮียงเสด็จทั้งสองได้ผ่านกองทหารเกียรติยศของรัฐบาลและของแนวราวหักษัตริย์ประชาชนได้แสดงความเคารพสเสด็จทั้งสองสเสด็จนายกรัฐมนตรีเจ้าสุวรรณภูมิได้ทรงกล่าวว่าสเสด็จพร้อมกับสเสด็จเจ้าสุภาณวงศ์ไปพบสเสด็จเจ้าบนภูมิอยู่หินเหิมเพื่อปรึกษาจัดตั้งรัฐบาลผสมที่ปฏิบัตินโยบายสันติภาพเป็นกลางอย่างแท้จริงตามความมุ่งมั่นปรารถนาของประชาชนสเสด็จเจ้าสุภาณวงศ์ประกาศว่าแนวร่าวหักษัตริย์จะพยายามสุดความสามารถเพื่อให้การพบปะระวางสามเสด็จสำเร็จผลภายหลังการหยุดนิ่งอยู่ลาวเฮากองประสุมเซเนลขยายส่วนได้เปิดขึ้นต่อจากนั้นในเดือน6ปี1961สามเสด็จได้พบกันอยู่ที่สุริตและโอนแถลงการรวมเห็นดีจัดตั้งรัฐบาลผสมที่เดินตามนโยบายสันติภาพเป็นกลางการพบปะอยู่ที่หินเหิบเทือนี้แม้นเพื่อปรึกษาการปฏิบัติแถลงการสุริตเช้าวันที่6เดือน10เสด็จเจ้าสุวรรณภูมิและเสด็จเจ้าสุภาณวงศ์ได้ไปถึงหินเหิบและเสด็จเจ้าบุญภูมิก็ได้มาถึงเส้นเดียวกันเสด็จทั้งสามได้พบปะกันเพื่อปรึกษาการจัดตั้งรัฐบาลผสมในการเจรจากันเสด็จนายกรัฐมนตรีเจ้าสุวรรณภูมิได้กล่าวเน้นว่าการจัดตั้งรัฐบาลผสมมีความสำคัญที่สุดในสภาพการปัจจุบันเพื่อแก้ไขปัญหาเล่าโดยสันติสร้างความถือต่อปองดองสัก
За тысячи километров от Советского Союза лежит эта земля. Лаос – древняя и юная страна Юго-Восточной Азии. Древняя своей многовековой историей, юная революционными свершениями своего народа. В памяти народной еще свежо время освободительной борьбы против иностранных интервентов, внутренней реакции. Боевым авангардом революционных сил страны все эти годы была Народно-революционная партия Лаоса. И решающая победа пришла. Здесь, во Вьентьяне, была торжественно провозглашена в декабре 1975 года Лаосская Народно-демократическая Республика. Ее рождение приветствовал Советский Союз. Для родины Октябрьской революции, родины Ленина, национально-освободительная борьба народов всегда была близким и кровным делом. 25-й съезд Коммунистической партии Советского Союза вновь заявил об этом перед всем миром. Генеральный секретарь ЦК КПСС Леонид Ильич Брежнев подчеркнул с трибуны съезда твердость и последовательность курса советской страны в поддержку борющихся народов. На съезде выступило много зарубежных гостей. Среди них был и глава лаосской делегации, генеральный секретарь ЦК Народно-революционной партии Лаоса, товарищ Кейсон Фомвихан. Хиен Канапатан, Тихолоп, Хиен Бандасахай Путен, Тихакпэнг. Преисполненная радостью за только что завоеванную, огромную и окончательную победу национально-демократической революции в Лаосе, сказал Кейсон Фомвихан, делегация Народно-революционной партии Лаоса счастлива и горда присутствовать на 25-м съезде славной коммунистической партии Советского Союза, созданной великим Лениным. В своей речи товарищ Кейсон выразил признательность КПСС и советскому народу за огромную и важную помощь и поддержку делу революционной борьбы лаосского народа. Новой вехой в успешном развитии советско-лаосских отношений стал визит в Советский Союз партийно-правительственной делегации Лаосской Народно-Демократической Республики в апреле 1976 года. В московском аэропорту делегацию встречали член Политбюро, секретарь ЦК КПСС Суслов, член Политбюро ЦК КПСС, председатель Совета министров СССР Косыгин, член Политбюро ЦК КПСС, министр иностранных дел СССР Громыко, другие официальные лица. Партийно-правительственную делегацию Лаоса возглавлял генеральный секретарь ЦК Народно-революционной партии Лаоса, премьер-министр Лаосской Народно-демократической Республики Кейсон Фомвихан. В состав делегации входили члены Политбюро ЦК Народно-революционной партии Лаоса Хун Сипасет, Сисамфон Лавансай, члены ЦК партии, министры Сисават Кеобунепхан, Майсу Сейсомпен, кандидат члены ЦК, министр Сисана Сисан, посол Лаосской Народно-демократической Республики в СССР Кхамфын Туналом. На аэродроме состоялась церемония торжественной встречи. Горячо приветствовали посланцев лаосского народа представители трудящихся города Москвы. Среди встречающих были и лаосские студенты, обучающиеся в высших учебных заведениях советской столицы. Торжественную встречу завершил марш почетного караула.
самом центре Москвы, на Красной площади, воздвигнут мавзолей гениальному мыслителю и революционеру Владимиру Ильичу Ленину. Делегация почтила память великого вождя Октябрьской революции, основателя Советского государства. Здесь же, у Кремлевской стены, могила неизвестного солдата. Мир хорошо знает, какой ценой досталась победа над злейшим врагом человечества – фашизмом. 20 миллионов советских людей погибли в Великой Отечественной войне против гитлеровских захватчиков. Священна их память. В дни пребывания делегации в Москве состоялись советско-лаосские переговоры. В них участвовали с советской стороны члены политбюро ЦК КПСС, товарищи Суслов, Косыгин, Громыко, Гречко, другие официальные лица. С лаосской стороны партийно-правительственная делегация во главе с товарищем Кайсоном фон Виханом. В ходе переговоров в Кремле были рассмотрены вопросы дальнейшего развития дружественных отношений и сотрудничества между двумя братскими партиями и государствами, а также международные проблемы, представляющие взаимный интерес. Было отмечено полное единство взглядов по обсуждавшимся вопросам. Переговоры проходили в атмосфере сердечности и братской дружбы. 22 апреля в Большом Кремлевском дворце состоялось подписание советско-лаосских документов. Совместное заявление, отразившее итоги переговоров в Москве, подписали главы двух правительств, товарищи Косыгин и Кайсон. Министры иностранных дел Советского Союза и Лаоса, товарищи Громыко и Пхун Сипасет, подписали соглашение о культурном и научном сотрудничестве. Были подписаны также договор о торговле между двумя странами и другие соглашения. Партийно-правительственная делегация Лаоса побывала на крупнейшем столичном предприятии, автомобильном заводе имени Лихачева. Продукцию этого завода, грузовые автомобили, хорошо знают и в Лаосе. Посещение предприятия позволило гостям не только ознакомиться с уровнем промышленного производства в СССР, но и убедиться в дружеских чувствах советских людей к народу Лаоса. Об этом говорили выступившие на митинге представители многотысячного рабочего коллектива. Они пожелали трудящимся братского Лаоса новых побед на пути закрепления завоеваний национально-демократической революции в строительстве новой жизни. Обращаясь к советским рабочим, товарищ Кейсон подчеркнул, что помощь и поддержка Советского Союза внесли важный вклад в победу лаосской революции. Он заверил, что лаосский народ будет всемерно крепить дружбу с Великим Советским Союзом. Поездка делегации по стране началась с Ленинграда. Колыбелью Октябрьской революции называют город на Неве. В октябрьские дни 1917 года здесь, в Смольном, был штаб народного восстания. Им руководил великий Ленин. Рабочий кабинет вождя. Экспонаты музея в Смольном воскрешают то незабываемое время. Время первой в истории человечества социалистической революции. Первые декреты советской власти. Они призывали к миру между народами, объявили о передаче земли трудовому крестьянству.
в этом зале Лениным было провозглашено советское государство. Всему миру известен легендарный крейсер «Аврора». Он и сегодня стоит на Неве, славная память революции. Во время осмотра корабля гостям показали историческое орудие, выстрел которого послужил сигналом к началу вооруженного восстания. В память о встрече на крейсере «Аврора» высокому гостю была подарена форма советского матроса. От имени делегации товарищ Кейсон вручил морякам «Авроры» памятный вымпел. Город революции Ленинград увенчал себя неувидаемой славой и в годы минувшей войны с фашизмом. Этот мемориал – память о мужестве и стойкости защитников города. 900 дней и ночей продолжалась вражеская блокада, но Ленинград выстоял, не уступил врагу. Пискаревское кладбище – скорбное свидетельство беспримерного подвига ленинградцев. Здесь похоронено более 600 тысяч жителей и защитников города, павших в битве с фашизмом. За заслуги перед Родиной, за вклад в победу Ленинград удостоен почетного звания «Город-герой». Сегодняшняя слава Ленинграда в его трудовых достижениях. Завод «Электросила», где побывали гости, одно из самых известных в нашей стране предприятий. Посланцы Лаоса ознакомились с цехами завода, беседовали с рабочими. Это предприятие выпускает оборудование для электростанций. Турбины с маркой «Электросила» можно увидеть на электростанциях многих стран мира. После Ленинграда делегация отправилась на восток страны в одну из 15 национальных союзных республик. Посланцев Лаоса радушно встретила Алма-Ата, столица советского Казахстана. В аэропорту гостей приветствовали член Политбюро ЦК КПСС, первый секретарь ЦК Компартии Казахстана Кунаев, председатель Совета министров Казахской ССР Ашимов, другие руководители республики. С традиционным гостеприимством принимали гостей трудящиеся казахской столицы. Огромный путь развития прошла Казахская социалистическая республика за годы советской власти. Во время дружеской встречи в Центральном комитете Компартии Казахстана делегацию познакомили с экономическими и культурными достижениями казахского народа. Рассказали о планах на нынешнюю десятую пятилетку. Казахстан и дальше будет высокими темпами развивать свою экономику и культуру. И поможет ему в этом весь Советский Союз. Так было всегда в стране Октябрьской революции, сплотившей в одну семью многие народы. Вместе сражались они с фашизмом. Немало сынов Казахстана пало в этой войне. Они отдали жизнь во имя будущих поколений, чтобы светлым и радостным было детство и этих юных алматинцев. Дети принимали лаосских гостей в своем дворце пионеров. В
В Советском Союзе тысячи таких дворцов, где школьники имеют все возможности для раскрытия своих талантов, для развития личности. Знакомясь с казахской столицей, делегация побывала на Алма-Атинском текстильном комбинате. Индустрия Казахстана особенно быстро развивается в последние десятилетия. Построенные здесь заводы и фабрики оснащаются новейшими машинами. Миллионы метров тканей ежегодно выпускает текстильный комбинат. Гости посетили республиканскую выставку достижений народного хозяйства, осмотрели ее павильоны. Для нас представляет огромный интерес опыт Казахстана в строительстве социализма, развитии экономики и культуры, заявил глава делегации Кейсон Фонлихан. Он выразил восхищение успехами казахского народа. Быстрый рост экономики требует все больше квалифицированных рабочих кадров. Одна из форм их подготовки – производственно-технические училища. Здесь молодежь овладевает рабочими профессиями. Гости осмотрели учебные классы и лаборатории, присутствовали на занятиях в училище. Посещение колхоза имени Мичурина дало возможность членам делегации познакомиться с сельским хозяйством Казахстана. Как и повсюду, гостей встречали здесь тепло и радушно. Где бы ни побывали посланцы Лаоса в дни пребывания в СССР, в заводских цехах или на колхозных полях, в степях Казахстана или предгорьях Кавказа, повсюду они видели цветущую, устремленную в будущее страну. Как символ дружбы и признательности великой родине Октября будет расти на советской земле это юное дерево, посаженная высоким гостем из Лаоса. Официальный визит в Советский Союз лаосской партийно-правительственной делегации стал важной вехой в развитии дружбы и сотрудничества между двумя братскими партиями и государствами. Советско-лаосские отношения поднялись на новую, более высокую ступень, на благо наших стран и народа.
с государственным визитом в Москву прибыл король Лаоса, его величество Шри Саванг Вадхана. Почетных гостей из Лаоса встречали руководители коммунистической партии и советского правительства. Жители советской столицы сердечно приветствовали короля Лаоса. Обращаясь к прибывшим, Леонид Ильич Брежнев отметил, что Советский Союз – искренний друг независимого, миролюбивого Лаоса. В ответной речи король Шри Саванг Вадхана заявил, что народ Лаоса восхищается советским народом, его смелостью и героизмом, его любовью к миру. В Кремле король Шри Саванг Вадхана нанес визит председателю Президиума Верховного Совета СССР Брежневу. Вместе с королем были премьер-министр Лаоса принц Суванна Фума и другие официальные лица. Во время встречи состоялась теплая, дружественная беседа. Его Величество король Шри Саванг Вадхана нанес визит председателю Совета Министров СССР Никите Сергеевичу Хрущеву. Беседа между Никитой Сергеевичем Хрущевым и королем Шри Саванг Вадханом протекала в сердечной, дружественной обстановке.
Thank you.
Great pleasure that I give this bridge on behalf of the government and people of Australia to the government and people of Thailand and Laos. May I invite you to now open it. Phải năm lớp rồi. Mát mình có bún mì ít sắp. Để mát phải giờ hơi này dán này. Thank you.
Thank you.
นครพนมนำคณะท่านนายกรัฐมนตรีทั้งสองไกรสอนพรหมวิหารถวายจตุปัจจัยทายธรรมแด่พระสงฆ ในตอนบ่ายที่พระบรมมหาราชวังหลวงพระบางตามข้อตกลงในการจัดตั้งรัฐบาลผสมสัวขาวแห่งชาติโดยมีเสด็จเจ้าสุวรรณภูมาเป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งมีคณะรัฐมนตรีจากฝ่ายเวียงจันทน์10ท่านจากฝ่ายบรรดากำลังหักษาด10ท่านและผู้ที่ทรงคุณวุฒิอีก4ท่านรัฐบาลชุดใหม่
ข้ากราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระเจ้ามหาชีวิตที่พระบรมมหาราชวังพระบาทสมเด็จพระเจ้ามหาชีวิตได้ทรงมีพระราชดำรัสให้รัฐบาลที่ประกอบขึ้นใหม่นี้จงใส่ความพยายามจนสุดความสามารถเพื่อให้ประชาชนได้ดำเนินชีวิตไปด้วยสันติสุขภายใต้ระบอบประชาธิปไตยเอกราชและความเป็นกลางตามสัญญาและอนุสัญญาสร้างความถูกต้องของรองชาตินี้ยังได้มีข้อตกลงจัดตั้งคณะมนตรีผสมการเมืองเคียงคู่กับรัฐบาลอีกด้วยโดยมีเสด็จเจ้าสุภานุวงศ์ทรงเป็นประธานซึ่งประกอบด้วยสมาชิก42ท่านในโอกาสที่เข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้ามหาชีวิตนี้พระองค์ทรงมีพระกระแสรับสั่งให้คณะมนตรีนี้จงช่วยสร้างตั้งราชอาณาจักรลาวให้เป็นไปตามวิถีแห่งกฎหมายรัฐธรรมนูญเพื่อความเจริญรุ่งเรืองและวัฒนธรรมวรของประเทศชาติและประชาชนในวันต่อมาทั้งสองเสด็จและคณะได้เดินทางมาเวียงจันทน์เพื่อประกอบพิธีสาบานตัวที่วัดองค์ตื้อคณะที่เดินทางมาถึงก็มีประชาชนข้าราชการพร้อมด้วยคณะทูตานุทูตไปคอยต้อนรับอย่างคับคั่งทุกคนได้ให้คำปฏิญาณตนต่อพระพุทธรูปองค์ศักดิ์สิทธิ์ว่าจะจงฮักภักดีซื่อสัตย์สุจริตต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และรัฐธรรมนูญเพื่อจะปฏิบัติภารกิจจนสุดความสามารถเพื่อความสุขสวัสดีของประชาชนทุกทั่วหน้าดังน้ำเต้าแก้วหดทรงทั่วธรณีสองนาทีแล้วนะ